Пацаны, сегодня мы, нахуй отправляемся на рыбалку с Никитой. Никит, поздоровайся. С вами Серега. Мы зашли в магазин, где продаются буби. Надо купить опарышей. Тише. Так, сейчас мы купим опарыш. Здравствуйте. Вот, в общем, рыболовный отдел. Понял. Там нет, там это Купи. Да. На, держи. Можно опарышу? На 30 рублей. Не знаю, какие опарыши. А это у вас продаются какие-то нитки? Да, может, вы это бесплатно? бесплатно? Ну, чуть-чуть оплатать, Нет, конечно. Что, совсем что ли? Просто Как я должна покупателям потом отпускать? Нитки забыл дома взять. Я могу тут вот найти, тут у нас есть старые нитки. Давайте любые вообще. Ну, с катушек я не буду. Сюда купили мой опарыш. Вырос, такой большой уже стал рыбак. Напиши. На кормушку? О! Пойдет такая? Подальше, побольше, больше. Не, мне надо, давайте. Давай, мотай на руку. Мотай сразу на руку, сейчас запутается. Мотай на руку. Так. Что ты там снимаешь? Я снимаю. Короче, все мы купили опарыш и взяли нитку. Я забыл нитку. Мы, будем горох сыпать в тюль, потом завязывать это, как будет прикорм наш. Все, мы отправляемся. Надо вызвать такси. И мы поедем. Короче, все, ребят, вот подъехало к нам такси. Сейчас поедем. Все, вот мы едем на рыбалку уже, на комбинат, хули. Едем в далекие края. Я пристегнулся. Короче, вот, ребят, наконец-то мы доехали до места. Тут пиздец затоп. Мы не думали, что тут так будет. Тут Никита пока переодевает сапоги. А я пошел дальше. В принципе, вот где и комбинат. Мы тут нашли место. Одно нормальное. Тут весь забор затопило. Ладно, мы пойдем. Никит пока пусть переодевается, он догонит. А как нам тут проходить, блядь? Ладно, давайте попробуем, пройти вот отсюда. Не, меня скроет нахуй. Нам надо на ту дорогу как-то. Пиздец. Чё, по бревну мне плыть? Не, я так туда не проведу. Никит! Мы туда не пройдем, бля. Да, давайте попробуем. Мы, ребят, тут попробуем порыбачить. Тоже. Так там никак не пройти туда. Сейчас, мы будем готовиться. Некий, давай мне все вот сюда вот. А ты нас снимай. Вот это все, что я делаю. Я пойду туда перейду. Или там не получится? Там не получится перейти. На, бля, сыпь. Уёбков. Давай, буби, нитки. Давай. Нет, ты тут стой, снимай, это положи пока. Че, давай, закидывайте. Давайте. Печатаем удочку, да. Сколько нам? Сейчас посмотрим. Ты что, сам не знаешь? Как так-то? 4 или 5. В смысле ты не знаешь?
Не помню. Кольцо надо поделать. В общем, это все сделано. Я понимаю. Давай сюда, ты, блядь, снимай, что делаем. Так, ребят, мы расправили удочку. Сейчас надо прикорм кинуть. И баш. Блядь, здесь тут узел какой-то нахуй. Что, блядь, я сделал? Давай, да. Тут узел. Слышишь? Угу. Тут узел. Надо его будет убирать. Кидай, похуй. Так. Похуй так кидай. Ты че ёбнутый, тут узел, сука. Да и похуй. Это хуёво, понял? Сейчас порвешь. Давай я потяну. Да не трогай. Нам надо все перевязывать, походу будет. Так, ладно, ребят, давай попробуем сначала вот так, потом что-то мы намутим. Ты че, Удочку бубят? мы расправили. Теперь давай, некит. Ага. Сейчас еще прикормку надо. Давай ты мне будешь в этом деле помогать. Ты мне надо это. Телефон куда-то. Короче, смотрите, ребята. Тут фирменная каша, бля, гороховая. Они обоссутся. От гороха-то, блядь. Иногда. Так, давай, короче. Ты че, ее варил? У меня где-то тут тюль. Так, Вот да, он. вот она. Вот она. Нахую намотана. Так, вот, все, давай ее. Эту всю перловку вот сюда. Чтоб они хавать Обосрались. захотели. Не, это чтоб они хавать захотели. Да. Они же ее хавать не будут же, получается. Получается, они не смогут, у них лодки не хватит. Так, в общем, все, ребят, мы Ебучие высыпали собаки. сюда кашу. Сейчас мы завернем это все. Кто-то, может, знает, где мы. Так, вот, получился небольшой мешочек. Где-то тут буби были и нитки. Буби. Да, вот, все тут есть. Так. Буби двигаются. Так, подожди, давай расправляем нитки сейчас. Это, кстати, че эти? Страшно, сука, мудила. Так, вот, ребят, в общем, мы сейчас заправим вот это все дело. Завяжем. И кидай нахуй. И кинем, но так и так надо кидать будет. Это понятно. Все, кидай. Так, в общем, все, ребят, мы сделали. Я Давай, кину кидай. не очень. Стой, стой. Не очень. Сейчас он красиво кинет. кину. Давай. На. Нихуя. Нахуй ты. Ребят, короче, у нас нитка тоже улетела. Стой, на. Пиздец, Давай. некит, ныряй. Ты че ёбнутый? А, да. На, держи камеру, я пошел ловить. Камеру на, держи. Да ты сейчас все зацепишь, на камеру держи, блядь. Лови, нахуй. Пиздец, что ты же крутёк зацепил. Бля, где она? Я что-то не Да, вижу. она не улетела, нам. Где она? А, вон. Все нормально, в принципе, ребята, слышите? Все заебись. Сука. Не, нормально все. Все заебись, ребят, бодрячком. В принципе, она утонула, там сейчас будет рыба, и мы туда как бы и будем там рыбачить, правильно? Да. Ну все, хуй тут. Ты меня снимай, долбоёб. Ща. Я сниму то место, где она. Я что-то ничего не вижу. Она бурлит, понял? Так я и хочу найти это. Ай, хуй с ним. Ой, ты чё? Да. Смотри, я буду сейчас параши злых надевай. Давай. Так, короче, ребят, мы надеваем вот эти злых опарышей, нахуй. Давайте. Сейчас тебе попьется, а? Так, подожди, убери его. Вот так мы его. Сука, он обосрался, ребята. Нет, подожди. Мне говорили, что надо надевать его за голову. Так он наденется. Так, ну похуй, хотя бы, ребят, так попробуем. Тут, в принципе, надо большую глубину, но мы попробуем вот так. Все, ждем поклевок. Ждем. Мне так кажется, сейчас рыба будет плавать там именно, блядь. Я, блядь, вместе с ниткой выкинул нахуй. Нихуя ты, бля.
принципе, подожди. Глубина-то меньше и меньше все. Надо настроить. Блядь, чуть меня не въебал. Стой, стой, дай. Это вообще не дело, отвечаю. Короче, ребят, сейчас походу мы будем все перепровязывать, да. Ставь пока на паузу. Всё, давай пауза. Нахуй. Че на Ладно, паузу? убирай с паузы. Она не ставится. Слышь, не ставится сюда. Нажимаем. Давай, давай. На. Что-то нихуя не... Не, я знаю, что ничего не клюнет, потому что маленькая глубина. Пацаны, все, короче, нахуй тут ебать, сколько времени прошло. Мы, короче, все починили. И, короче, ребят, у нас ничего не клюет. Это жесть. Я не знаю, что делать, наверное, сейчас будем собираться. Но мы рыбачим тут вообще долго, все замерзли, блядь. Как все, но мы вдвоем с Никитой. Это все же. Поплавок не видно даже, наверное. Сейчас, короче, мы, перешли вот на этот маленький островок. Вот по этой вот реке, блядь. Она не глубокая. А рыбачили... Тут, короче, поплавок у него перевернулся. Этот долбоеб нашел червя в луже и рыб... Уже поплавок не стоит почти. Надо, короче, ребят, сейчас поплавок как-то поправить, я не знаю. Это видео будет не очень большое, как, блядь. У меня телефон, короче, разрядился. Я его засунул в трусы, чтобы батарея согрелась. И вот, походу, у нас согрелась, и камера включилась. Тут, короче, мы, перебрали удочку, нахуй. Там это... Все грузил сняли, а у нас не было ни ножика, нихуя. Я, думал где-то взять стекло, хули, вспомнишь говно, вот и оно. Нашли мы стекло. Вот. Начали мы делать удочку. И это... Блять, резал стеклом. Нихуя не дорезал, Не получилось у нас. Потом какие-то мужики сюда на газельке приехали. Вот, взяли у них. Ну, я попросил у них ножик. У них ножика типа не было. Я весь грязный в горохе, блядь. Горох еще утонул там где-то. И вот, у них были специальные плоскогубцы, которые режут вот это вот все. Все, они отрезали нам, и грузил сделали. Закинули удочку. Так, нихуя мы и не поймали. Вот. Сейчас вот стоим, рыбачим. Все сделал, я переделал. Мы не могли поплавок поднять выше. Там был узел, нам надо было стопудово его отрезать, чтобы можно было выше поднять поплавок, потому что тут глубина должна быть большая. И вот, сейчас стоим с Никитом, блядь, рыбачим. Вот как раз комбинат. Возле комбината мы рыбачим. Доехали мы сюда на такси Волги, нахуй, Заебался я ждать, у меня телефон гудел. Я хочу сейчас отсюда выбраться как-то, главное не утонуть. Все, пойдем, Никит, тут ничего не клюет, пойдем на наше место. Поправь поплавок. Мы вообще тут жестко ржали, это вообще капец. Заснять бы это было, это вообще угорали. Вот так вот, ребят, не знаю, получится, нет, рыбалка. Мне кажется, нихуя она не получится, надо ехать обратно домой. Опять хули такси Волгу вызывать. Опять такси Волгу надо вызывать. Слышишь? В смысле? Все, поправился сам. Ты даже к нему не притрагивался, блядь. О, волшебный. Очканул, но тебе, чтобы ты его поправил, блядь. Ребята, вообще мы все замерзли, как всегда, ветер. Чуть-чуть дороже. Пацаны, мы решили идти домой пешком, не поехать на машине. Не знаю, что сейчас будем делать, может еще чуть порыбачим. Никит все стоит рыбачит, он, блядь, имитирует, будто бы у него червяк бежит сам по реке, а за ним рыба, блядь, плывет. Ребят, мы решили сложиться, Никита долбоеб запутался. Сейчас мы пойдем домой пешком, Нахуй. Бала, вроде. Такси 3 часа ждать.
Она даже не знает то, что это есть место, наверное. Ничего мы не поймали. Что неудивительно. Как всегда, хули. Ой, ну капец. Давай складывайся быстрее, да. Это, сука, из-за тебя. Пошли уже домой. Закончим уже все. То я заебался, это уже все нахуй. Опять у меня села батарея. Только уже не телефон засунул, просто саму батарею. Ну, если, ребята, вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока.